При острых воспалительных заболеваниях верхних дыхательных путей прежде всего применяются растения, содержащие слизистые вещества. Настои и отвары таких растений оказывают успокаивающее действие на раздраженную воспалительным процессом слизистую оболочку органов дыхания. Такими растениями являются алтей, мать и мачеха и пырей. Когда воспалительный процесс распространяется глубже и захватывает бронхи в подострой стадии, при обильной мокроте надо облегчить ее отделение и сделать эффективным откашливание. Для этого служат богатые сапонинами растения, такие как фиалка лесная, плоды аниса, плоды фенхеля, девясил, эвкалипт. Такое же действие оказывают и богатые эфирными маслами растения, которые действуют не только как отхаркивающее средство, но и обладают противомикробным эффектом. Это почки сосны и плоды можжевельника. Хорошо применять на этой стадии и чеснок, так как его активно действующие противомикробные основания, фитонциды, в значительной степени выделяются через легкие. При острой стадии воспалительного процесса с мучительным безрезультативным кашлем необходимы растения с бронхолитическим, расширяющим просвет бронхов действием, а также растения, подавляющие кашлевой рефлекс. Выраженным бронхолитическим действием обладают тимьян и душица. Действием, тормозящим кашель, обладает мак полевой, не содержащий, в отличие от мака снотворного, морфина, эфедра и чистотел большой. Далее в видео предлагаются рецепты травяных сборов, которые применяются в народной медицине как противокашлевые средства, имеющие отхаркивающее действие. Сбор номер 1. Для его приготовления в равных долях берутся корневища пырея, корень окопника, листья, цветки и ветки коровяка, цветки бузины черной, цветки липы. Для приготовления 1 столовую ложку смеси нужно настаивать 8 часов в 1 стакане кипятка. Принимают такой сбор по 1/4 стакана 4 раза в день. Сбор номер 2. Для его приготовления берутся такие компоненты. Лепестки цветов мака полевого 3 части, трава медуницы 3 части, цветки алтея 3 части, цветки бузины черной 2 части, цветки гречихи посевной 2 части, цветки коровяка 3 части, цветки липы 2 части, цветки мать и мачехи 2 части. Для приготовления 40 грамм смеси нужно залить 1 литром кипятка, настаивать в духовке 12 часов и после процедить. Принимать такой сбор нужно по 1/4 стакана через 2 часа. Сбор номер 3 делается из таких растений. Корень солодки 3 части, лист мать и мачехи 4 части, листья подорожника 3 части. Для приготовления 1 столовую ложку смеси нужно заваривать в 2 стаканах кипятка, настаивать несколько часов и после процедить. Принимать такой сбор следует по 2 столовые ложки через каждые 2-3 часа. Сбор номер 5. Он готовится из таких компонентов. Корень алтея 2 части, корень солодки 2 части, лист шалфея 1 часть, почки сосны 1 часть и семена аниса 1 часть. Для приготовления этого сбора 1 столовую ложку смеси нужно заварить в 2 стаканах кипятка, настаивать несколько часов и после процедить. Принимать такой сбор нужно по 2 столовые ложки через каждые 2-3 часа. Сбор номер 4. Для его приготовления берутся корень алтея 2 части, корень солодки 2 части, семена фенхеля или укропа 1 часть. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси заваривают в 2 стаканах кипятка, настаивают несколько часов и процеживают. Принимают такой сбор по 2 столовые ложки через каждые 2-3 часа. Сбор номер 6. Для его приготовления берутся лист земляники лесной 2 части, трава чабреца 1 часть, трава ясменника душистого 1 часть,
Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси заваривают в 2 стаканах кипятка, настаивают несколько часов и процеживают. Принимают сбор по 2 столовые ложки через каждые 2-3 часа. Сбор номер 7 делается из таких растений: корень алтея 2 части, лист мати-мачехи 2 части, трава душицы 1 часть. Для приготовления сбора 2 чайные ложки смеси заваривают в 1 стакане кипятка, настаивают 1 час и процеживают. Принимать его нужно теплым, по половине стакана 3 раза в день. Сбор номер 8. Для его создания берутся в равных долях корень алтея, корень солодки, лист мати-мачехи, семена аниса. Готовят сбор таким способом: 1 столовую ложку смеси заваривают в 1 стакане кипятка, настаивают полчаса и процеживают. Принимать его нужно по половине стакана 3 раза в день после еды. Сбор номер 9. Для его приготовления берутся в равных долях лист мати-мачехи, цветки алтея, цветки коровяка, цветки мальвы садовой. Для приготовления 1 столовую ложку смеси заваривают в 2 стаканах кипятка, настаивают полчаса и процеживают. Принимать сбор нужно по половине стакана через каждые 3-4 часа после еды. Сбор номер 10. Для его приготовления в равных долях берутся корень солодки, корень алтея и корень девясила высокого. Для приготовления 2 чайные ложки смеси заваривают в 1 стакане кипятка, кипятят 10 минут и процеживают. Принимают такой сбор по 1/4 стакана теплым через каждые 3 часа. Сбор номер 11 готовится из таких компонентов: корень алтея 4 части, корень солодки 3 части, лист шалфея 3 части, почки сосны 4 части, семена аниса 4 части, цветки коровяка 2 части. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси настаивают 3 часа в 1 стакане кипятка в закрытом сосуде и после процеживают. Принимают такой сбор по половине стакана 2-3 раза в день после еды. Сбор номер 12. Для его создания берутся такие компоненты: корень алтея 8 частей, корень солодки 3 части, корень фиалки 1 часть, лист мати-мачехи 4 части, семена аниса 2 части, цветки коровяка 2 части. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси заваривают в 2 стаканах кипятка, настаивают 20 минут и процеживают. Принимать такой сбор нужно по 1/4 стакана через 3-4 часа. Сбор номер 13 делается из таких растений: корень алтея 4 части, корень солодки 15 частей, лист мати-мачехи 20 частей, плоды фенхеля 1 часть, цветки коровяка 1 часть. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси нужно залить стаканом кипятка, настаивать полчаса, процедить, долить до первоначального объема кипяченой водой. Выпить такой сбор нужно в течение дня в 3-4 приема. Сбор номер 14 делается из таких компонентов: корень алтея 10 частей, корень солодки 25 частей, лепестки мака полевого 10 частей, лист мати-мачехи 5 частей, плоды аниса 5 частей, трава тимьяна 10 частей, цветки коровяка 5 частей, цветки просвирника 10 частей. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси нужно залить стаканом кипятка, настаивать полчаса, процедить и долить до первоначального объема кипяченой водой. Сбор нужно выпить в течение дня в 3-4 приема. Сбор номер 15. Для его приготовления в равных долях берутся лист подорожника, трава вероники, трава шандры, цветки первоцвета. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси нужно залить стаканом кипятка, настаивать полчаса, процедить, долить до первоначального объема кипяченой водой.
Выпить этот сбор нужно в течение дня в 3-4 приема. Сбор номер 16. Для его приготовления берутся такие части. Корень из тода большого – 1 часть, трава Вероники – 6 частей, трава подорожника – 2 части, трава фиалки трехцветной – 8 частей. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси нужно залить стаканом кипятка, настаивать полчаса, процедить, долить до первоначального объема кипяченой водой. Этот сбор нужно выпить в течение дня в 3-4 приема. Сбор номер 17. Для его приготовления берутся красный клевер – 2 части, лист мати-мачехи – 1 часть, лист подорожника – 2 части, трава хвоща полевого – 3 части, цветки первоцвета – 4 части. Для приготовления сбора 1 столовую ложку смеси нужно залить стаканом кипятка, настаивать полчаса, процедить, долить до первоначального объема кипяченой водой. Выпить такой сбор нужно в течение дня в 3-4 приема. Если вам интересна информация о других лекарственных растениях и средствах, которые применяются в народной медицине, подписывайтесь на канал, смотрите видео и ставьте лайк.